Синие горы Кавказа, приветствую вас. Вы взлелеяли детство мое, вы носили меня на своих одичалых хребтах, облаками меня одевали, вы к небу меня приучили, и я с той поры все мечтаю об вас да о небе. Престолы природы, с которых, как дым, улетают громовые тучи, кто раз лишь на ваших вершинах Творцу помолился, тот жизнь презирает, хотя в то мгновенье гордился он ею. Часто во время зари я глядел на снега и далекие льдины утесов. Они так сияли в лучах восходящего солнца, и в розовый блеск одеваясь, они между тем, как внизу все темно, возвещали прохожему утро. И розовый свет их подобился цвету стыда, как будто девицы, когда вдруг увидят мужчину, купаясь, в таком уж смущении, что белой одежды накинуть на грудь не успеют. Как я любил твои бури, Кавказ, те пустынные громкие бури, которым пещеры, как стражи ночей, отвечают. На гладком холме одинокое дерево, ветром, дождями нагнутое, или виноградник, шумящий в ущелье, и путь неизвестный над пропастью, где, покрываясь пеной, бежит безымянная речка, и выстрел нежданный, и страх после выстрела, враг ли коварный, или просто охотник. Все, все в этом крае прекрасно, воздух там чист, как молитва ребенка. И люди, как вольные птицы, живут беззаботно. Война их стихия, и в смуглых чертах их душа говорит. В дымной сакле, землей или сухим тростником покровенной, таятся их жены и девы, и чистят оружие, и шьют серебром, в тишине увядая душою, желающий южной, с цепями судьбы незнакомой.